пожаловать на мой канал. Я вас очень всех люблю. Благодарю за ваши лайки, донаты, комментарии. Классные мои. Я сделала канал, он называется «Счастье есть», телеграм-канал. Переходите по ссылке, я сделаю его, закреплю в комментариях. Присоединяйтесь, пишите свои вопросы, делите радостью, будем общаться, дружить. В общем, я постараюсь максимально быстро отвечать на ваши вопросы. Ну что, такой канал я сделала, и я прям рада. Еще что я хочу сказать. Там, кстати, по поводу алкоголя была переписка. То, что вы мне написали, пойдем кодироваться. Я вас очень прошу, не нужно этого делать. Вы понимаете, вы психологически нарушаете. Вы еще хуже делаете своей дочери. Не нужно этого делать. Оставьте ее в покое. Пока она сама этого не захочет, пока она не попросит вас о помощи, не нужно. Кодировка – это не решение проблемы. Нужно, чтобы человек сам осознанно это понял. Жалостью вы ей точно тоже не поможете. Нужно вообще оставить человека в покое. Хочет пить, пусть пьет. В итоге когда-то все равно придет то время, когда она решится и скажет: да, я не хочу это пить. Кодировка нет, блок этот не спасет, только вы делаете психологически хуже еще своему ребенку. Поэтому оставьте в покое. Вот как живет, так и живет. Значит, это ее выбор, это ее путь. И лезть туда не нужно. Можно помогать тому человеку, кто этого действительно хочет и просит о помощи. А так оставляйте в покое, не проявляйте жалость, не заботу. Вот свое это вот будет. Жизнь проживать. Поэтому она и в эти сеансы не верит. Потому что лечиться она не хочет. Вот когда она захочет лечиться, она поверит и в сеансы, и в себя поверит, и будет выздоровление. Пока она этого не хочет. Вот ей нравится ее состояние, нравится ничего не делать, вот сидеть и чего-то там выжидать. Поэтому, моя рекомендация – оставить человека в покое. Вот. Меня просили сделать сеанс от кашля. Кстати, я тоже, когда я делала чистку, последний раз сеанс, я там кашляла. Давайте сделаем такой сеанс. Берем кашель. Полечим кашель. Я думаю, что такая тема будет актуальная. Начинаем.
Я вас благодарю. Сеанс закончен. Я вас очень всех люблю. Увидимся на канале. Подписывайтесь. Пока.